Так, значит, видео. Кому интересно, почему стучат амортизаторы, в том числе новые. Вот это амортизатор с автомобиля Mitsubishi Outlander. Поставили новый, он стучал. Значит так, я его распилил, посмотреть, что же в нем стукает. Вот эту шайбу, которую спилил. Далее стоит сальник. Сальник. Вытаскиваем сам патрон. И вот что я обнаружил в нем. С клапанами у нас все в порядке. Никаких проблем нет. Когда снял сальник, обратил внимание вот на эту втулку. В ней вот запрессована то ли бронзовая, то ли алюминиевая втулочка. И получается, вот он стучал, работал замечательно все, но стучал на мелких кочках. Неприятные стуки были. И вот они. Вот сейчас одной рукой неудобно. Блин, как сфокусировать эту штуку? Вот она болтается. Итак, значит, шток люфтил вот в этой втулке. И по мелким кочкам издавались очень неприятные стуки. Вот, а дальше там остальное в амортизаторе. Сейчас как вытащить его? Сейчас. Вот, труба там стоит, перепускной клапан. Это шток. Здесь резиновое уплотнение, прикручено гайкой, и там тоже стоят клапана. И весь стук исходил вот из-за этой втулки.